В любом случае, у нас новый начальник милиции, который довольно интенсивно занялся этим вопросом. Есть позорное для изюма, не характерно, никогда для изюма не характерно было позорное явление, как мусорный слон. Не может быть город с таким названием, с таким менталитетом населения, очень способным, анклауном даже это, но все сплачиваем. Знаете, почему я вам скажу? Вот когда Виктор Михайлович тоже держался, железная дорога приехала, были деньги день квартала, они говорят, что они не В Харькове они даже представить не могут, чтобы жители одной улицы пришли, чтобы для них в конце, что не сели, выпили водки и постеловали. Такого нету у них никогда. А у нас оно еще есть. Это может быть, да, в центре ничего не сделаешь. Не будет. Здесь не знают друг друга на лестничной площадке. А там на улице знают, что было и кто был до этого, кто с кем что будет. Да? Там все было. Так вот это, это есть вот это, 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 да. Поэтому этот двор может организоваться и сделать одно. И мы возрождаем одно. Лучший двор, лучший там полгон. В этом самом... и будем выделять деньги, чтобы мы действительно формировали тогда, людей, которые любят свой дом, двор, тензу. А я просто говорю, если бы мы вместе с вами уберем то и не позволим другим вот в этом отношении, чтобы наш город все-таки выжил был. Одно. Я понимаю, это раз еще. Можно говорить там Донецкий и бросать. Действительно бросать. Почему много. Ну, раз это жизнь сейчас. Она дает возможность зарабатывать Женства, да? И, правда anyway, they they Только скажу, что сейчас там, там убирают. Мало того, там Или сейчас через 20 минут, они там не надо убирать, да? тоже не убирается. Там не дождешься хозяина, там не будет. Вот. Поэтому трассу мы убираем. Но, первое, что он тебе ж там не ездит, у тебя, а? Там вас, они не ездят. Поселок есть, да. О, поселок, свои. Свои, да. поэтому да. и туда, и туда, в яму, где когда там гуляли, да, где колодец был, все в яру. Надо же везти, чтобы в вот это заразить, да, это надо спокойно. Вот. поэтому возникает вот такая вот вещь. И честно говоря, шесть человек человека вниз, знаете, это когда пачка сигарет стоит, там, теми чуть-чуть, понимаете, это Жизнь человек. Я, я не понимаю, но вот у нас, я уже не говорил, с повышением И вот есть, давай, еще нужно еще у нас есть два проблема. Нужно еще есть потому что очень сектор. Есть